До Коваля з неофіційного чемпіонату світу з боксу серед жінок повернулася Тетяна Коб. Її на міському вокзалі вітали представники влади та друзі. Ну, Малий чемпіонат він називається. тобто есть не офіційний чемпіонат мира. 40 стран участвовало. Откройся, пожалуйста. 40 стран участвовало. 8 чоловік в полфіналі со зборної України, нашої Вот, Дальше. В фінал вошло 5 чоловік. Одна золото, четыре серебра, три бронзы. Татьяна выиграла, и у казахстана, и у Канада выиграла. Вышла в полуфинал, получила третье место, выиграли. Это большой успех вообще сборной Украины за этот, за этот год. Очень большой успех. Такого никогда не было. Готовимся к Европе в Дании. В Европе будем выигрывать больше места. А впечатление такое. Большой город, Стамбул. Жили мы на мраморном море. Бои начинались с утра и до 12 ночи заканчивались. Вот такое количество было участников. Нормально все, воюем. Даже Тетяна Гидно представила украинский бокс, а зокрема ковальскую его школу.